Сейчас я буду показывать процесс фрезерования с элементами сверления и нарезания резьбы. Для начала задаем параметры заготовки. У нас это будет такая плита. Дальше здесь указывается направление фрезерования. Тут центрование отверстий. Здесь получается позиции, где будут сверлиться отверстия. Здесь будет нарезание самой резьбы. Резьба будет, получается, нарезаться метчиком. Дальше еще отверстие. И, собственно, все. Дальше моделирование. По итогу у нас получается плоскость с пазами и с отверстиями. У меня все.